Здравствуйте из города Одеса, Спасибо, мы за чист. Мы приехали 15 людей. Нас зустрічають друзі, з якими ми не познайомилися, але потім будемо зустрічатися з друзями друзів. До речі, Женя до зустрічі в Одесі. Ну що круто, коли подорожуєш байками, можна паркуватися завжди біля готелю, де б він не був. Наші французькі козаки сьогодні ввечері одягають вишиваночки. І ми гар гарнисенько йдемо до місцевого бару смачного з м'ясом і будемо святкувати, бо ми того варті. І всім вам бажаю миру, щастя, злагоди, здоров'я, а найголовніше любові вашому серцю та вашій душі. Суму за вами. Мы сейчас в Харли Дэвидсон Одесса. У нас собралось такое вот невероятное движение. Все замечательно встретили. Я безумно благодарен э -э, Фок Одесса Чаптер за их радушие, э -э, за, то, за их гостеприимный прием, за то, что делают экскурсию, уделяют им время, тратят свое время. Это очень классный вклад в наше украинское байкерское будущее, потому что если мы его не будем развивать, то никто его не будет развивать. Поэтому хотел вам показать еще, кстати, свои нашивки. Я не в чапте, я фрирайдер. И всегда могу приехать на любое мероприятие, где мне куда меня приглашают. А вот сейчас фотосессия моей императрицы. Класс. Мы очень открытые, общительные. Всегда рады новым знакомствам. Класс. Люблю тебя. Мы сейчас едем на обзорную экскурсию, будем показывать кладбище, будем показывать э... уже еще какие-то локации, если честно, я не помню. Устал, говорит, что мы устали. Но светлые люди, которые нас поддерживают, это невероятно. Я вам всем благодарен. Витя, я тебе тоже дякую, щиро дякую, за то, что мой байк ими Hello, байк. Привет, Ратик. Здравствуй, дорогой. Привет, дорогой! На, второго. Привет. Привет, мой друг. Привет. Француз. Давай покажу на видео. Француз встречает французов. привет, брат. Привет, дорогой. Взаимно. Красавчик, ты прямо болеть Так я купался. Ой-ой-ой, я обниму тебя, авторитетного мужчину. А ты так? Я мылся в море. Так, о, братик, а ну расскажи мне, пожалуйста, для моего тиктока, что будет? Да. обязательно западное кладбище, возложение цветов погибшим воинам. Вечером традиционный ужин. Ну и а, погода. Супер, замечательно. Спасибо тебе огромное. Дядя Коля, для ТикТока, пару слов. Что мы будем делать с французами? Что мы будем делать с французами? Да. Сейчас мы едем к дилеру. Да. А, диле а для мы... чего мы едем к дилеру? Чтобы они потратили свои денежки в Украине. Ну, они сказали, что они поехали поддержать Украину, но похоронить я понял, что они хотят поддержать, чтобы мы тратили деньги. Нет, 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 они, кстати, сами нет. за себя все платят. Тратят? Да, да, я да. даю слово, не я не за знаю. них отвечаю. Короче, как оно будет? Едем в Дилер, да. я могу сказать, программу. То, что будет тратить не Да, знаю. хорошо. После Дилера мы едем, у нас на западном кладбище похоронены наши герои, воинский участок. Мы возложим корзину с цветами погибшим воинам. После этого мы возвращаемся в город, у нас посещение мэрии. Если будет мэр, к нам выйдет мэр, не будет мэра, первый вице-мэр точно выйдет, нас мэры ждут. Потом мы посетим спасо преображенский собор, то и было разрушено ракетой. Там настоятель храма нас будет ждать, французы увидят, что сделала эта российская война, даже святыми местами. На западном кладбище нас будет ждать настоятель, там тоже есть, кстати, церковь, которая светит наши колесницы. Угу. Потом мы едем кормить их будем? в Лунопарк. В Лунопарк. Колесо обозрения. Кто на чем хочет покататься? Там мы традиционно кушаем Пасху, так сказать, Пицца, чай, кофе, вода. После этого мы ставим дома байки и в 6 часов здесь совместный ужин. Вот такая супер, программа. Супер. Все, кто хочет увидеть нас, мы будем в городе Одесса сегодня целый день кататься. Можете приветствовать нас. Дядя Коля, как вам Барбоса сегодня. Ой, Барбоса из Киева приедет. Барбоса здорово. Барбоса уже мне звонил, едет с Киева здорово, здорово, Все, ребята, мы погнали. Программа не заканчивается. Европейцы уезжают завтра. И нам осталось еще чуть-чуть, всего лишь чуть-чуть дотерпеть, да даже программа не заканчивается. Европейцы уезжают завтра. И нам осталось еще чуть-чуть, всего лишь чуть-чуть, дотерпеть, да, даже чтобы выдержать. Мы проехали 200 тысяч километров, сопровождая их. Это было очень тяжело, но такие мы байкеры. Никогда не боимся ни сложностей, ни холодной воды, ни обстрелов, ни, ни тревог, ничего. Потому что мы дома, мы семья. Да, байкерская, Украинская семья. Именно. А украинцы кто сильный нате? Дуже, дуже сильный, потужно. Все, ребятухи, всем пока. <laughs> super you see we need to run across Ready to go. Відкриваємо сезон з купання в Одесі. Дуже холодна вода, але ми нічого не боїмося, бо ми дуже сильна нація, ми дуже сміливі козаки і завжди будемо захищати свою сім'ю, родину та країну. Так. Ти готовий? Треба бігти. Так. Треба бігти. Побігли. Я поділюся відео з тобою. Побігли. Так, дивись заплавати. Za Ukrajinu, za vlast, za Čechy. But run, run, Jsme run? Run. Oh, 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 oh oh. okay. silní, otužili, ale stačilo. A úkol jsem splnil. <laughs> Stol. Úkol jsem splnil. Vykoupal jsem se v černém moři. Na učorná moře. <laughs> a se jsem. jestli. To video. <laughs> <A to viděl. laughs>

degrés. Ah, moi j'ai traversé, en cabriolet, j'ai traversé le désert là, comment ils appellent ça le désert hey, hey, hey. Le désert de la mort hey, hey, Ouais 55 hey. degrés On était les seuls, la capote ouverte et tout, <laughs> la climat En voiture ah, En voiture Ouais ah, j'ai fait ça en pareil. voiture <laughs> C'est quand même beaucoup hein Les gens qu'on fait trembler au et niveau et Ouais T'es poilu toi en bus Non je suis pas poilu, je suis un merde j'ai trois poils au cou trois poils là Ça Місія виконана. Їдемо додому. Я їду додому, до себе додому, де очі знайомі і завжди. Нові. Нові. До нових зустрічей. Буду радий знайомству.